Прикол. Я сломала сверло. Сверло осталось вот там. А другое сверло, которое вообще-то новое, просто не хочет сверлить. Оно уже раскалилось. Ладно, попробуем еще одно. Второе сверло. Ну не могут же все сверла быть тупыми. Чего я не понимаю. Третье сверло. На ощупь оно острое. Какого черта оно не сверлит? Оно просто греется, и вот оно аж почернело. Я не знаю, как я огонь, блин, не развела-то, пока дырку сделала.